Итак, всем привет! Сегодня я приехал на этот водоем вот такой. Будем сегодня пробовать здесь ловить хищника. Лодку уже понемногу относит. Сейчас еще придется заходить ее вытягивать. Вроде ветра нет, а лодку понесло. Сейчас придется разуться, достать ее. Итак, посмотрим, что у нас с этого получится. Итак, первая поклевочка. Ну, что-то небольшое. Мелкий шнур на орбит. Такая 300-граммовая. О! Пока что. Так, надо ее цепить. Так, чтобы она меня за палец не укусила. Она кусается. Такие особи меня не интересуют. Ну, конечно, что поклевка приятна. Давай вперед за мамой. Пока что такие на орбит. Хотелось бы что-то покрупнее. Ну, есть мелочь, есть и крупная. Сейчас здесь надо бросить якорь и хорошенько прокидать эту бровку. Здесь идет свал где-то метров на 7. Плавный. Присутствует травка. Ну, короче, надо здесь покидать. Давай, плыви, дух. Вот так. И так удалось поймать плотву. Сейчас поставим кружок на плотвичку. Поставим плавающий. Кого-то, может быть, найдет что-то покрупнее этих мелких присосок. Сейчас выставим глубину. Стягиваем стопор к самому грузу, а потом поднимем вверх. Вот таким образом. Вода здесь прозрачная. Я думаю, щука увидит прекрасно. Да и путать не будет так, как настоящий, потому что плотва путает. Цепляем. Размер хороший, на хорошую щуку. Цепляем за спину, вот здесь по центру. Антенну опускаю в самый низ. Нужно чуть-чуть дальше переставить, потому что здесь совсем мель. Она сейчас затянет в траву.
Где-то приблизительно вот здесь. О. Пускай работает кружок, а мы будем ловить дальше на спиннинг. Обкидаем и этот залив. Попробуем здесь еще. Вдруг стоит. Ну что-то активности сегодня хищник не проявляет. Уже меняю проводку, делаю дольше паузы. Погода, в принципе, ветер, ну такой терпимый. Наверное, последние осенние теплые деньки. Погода, в принципе, нормальная, только хищник что-то не очень себя проявляет. Вода, прозрачность такая более-менее. Воблерами ловить можно. Безрезультатно. Меняю воблера, но толку нету. Две маленькие щучки клюнули и все. Уровень воды, конечно, упал по сравнению с прошлым разом, когда я здесь был. Водичка чистая, но поклевок нету. Кружки я уже плавучие пускал, стоячие. Никаких результатов это не принесло. Не знаю. Пробую еще переместиться дальше, но пока что результатов нет. Наконец-то что-то перевернуло кружок. Вообще клёва нету. На спиннинг вообще ноль. Кружки простояли и плавучие пускал. Вот что-то белеет. Может, ветер перевернул. Сейчас посмотрим. Ну, стоит на месте, не тянет. Хотя, может быть, в берег пошла. Сейчас увидим. Ну, если нету, буду мотаться. Хотя там антенна опущена полностью. Ветром его не должно было перевернуть. Ну, сейчас увидим, что там живец. Посмотрим.
Оставил за травой по свалу на глубину. Хотя сейчас вода упала, непонятно где она. На привычных местах ее нету. Уровень не тот. Может, окунь перевернул. Ну, леска не смотана. Все на месте. Это просто плотва зашла в траву и перевернулась. Да. Плотва целая, не порезанная, ничего. Все нормально, все на месте. А не, кто-то грыз. Вот зубы, видите? Вот зубы. Вот брало снизу что-то. Ну, не смогло. Сильно крупную я поставил. Не смогло взять до конца. Вот видно. Вот прокусы в этих местах. Да. Щучья поклевка была. Есть, но видите, неохотно берет. Да. Итак, наша сегодняшняя рыбалка подходит к концу. Ну, итоги рыбалки: 2 поклевки мелкой щучки и 1 поклевка нереализованная на кружок. Ну, по размеру щучьих зубов на живце я могу сделать вывод, что щука брала хорошая. Ну, чего набросила живца, непонятно. Что-то ей, наверное, не понравилось. Ну ничего, сделаем выводы. В следующий раз будет, наверное, трофейная щучка. Я так думаю. На этом все. Всем пока. Спасибо за просмотр. До встречи на рыбалке.